Всем привет, с вами Львини, и это обзор остановочной платформы Морозовка. Начинаем. Данная платформа находится на перегоне с Навинкой-Пятихатки, на просторах Кировоградской области. Несмотря на то, что этот перегон активно используемый, и поезда его проследуют на довольно высокой скорости, и движение поездов тут довольно частое явление... На платформе останавливается всего два пригородных поезда в день, а именно два в сторону Пятихаток и два в сторону Знаменки. Пригородных электропоездов, таких как R9P, тут нет и вовсе. Пригородные поезда, которые останавливаются на платформе Морозовка, это электровоз вл 80 т либо вл 40 с двумя старыми плацкартными вагонами. Только такие пригородные поезда работают на этом участке. Сама платформа очень короткая, на ней помещается всего лишь полтора вагона. Вот так выглядит вход на платформу в сторону пятихаток. Первое, что мы замечаем, это ступеньку, а также яму посреди платформы. А на платформе в сторону знаменки и этой ступеньки нет. Давайте немного пройдемся по этой платформе и посмотрим, что интересного здесь есть. Но сначала о том, чего здесь нет. Навеса на этой платформе нет. Лавочек тоже нет. Таблички, символизирующие название платформы, тоже нет. Расписание есть, но только в сторону пяти хаток. Давайте посмотрим, что еще есть на этой платформе. На платформе имеется 4 фонаря. Не удивлюсь, если они не работают. Из того, что на этой платформе есть, на этом, пожалуй, все. Теперь насладимся атмосферой этой платформы. Символично то, то, что обзор платформы Морозовка был снят зимой, в довольно морозную погоду. А теперь давайте посмотрим расписание пригородных электропоездов по платформе Морозовка. Но где же оно? Расписание находится на земле. Еще и на него поставили камень, чтобы его не сдуло ветром. А вот на платформе в сторону Знаменки, видимо, все-таки сдуло, потому что расписание есть только в сторону пятихаток. Пассажиропоток на платформе нулевой. Единственные несколько пассажиров, которые могут заходить или уходить с поезда на этой платформе, это либо какие-то путешественники, либо жители небольшого поселка железнодорожников неподалеку от этой платформы. В целом на платформе очень тихо. Нет никого и ничего. А это небольшой поселок железнодорожников, неподалеку от платформы Морозовка. Главной особенностью этого поселка является мост, ведущий на платформу. Больше на этой платформе обозревать нечего. Поэтому предлагаю на этом закончить наш сегодняшний обзор остановочной платформы Морозовка. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Львини, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. Ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать о выходе новых видео на моем канале. С вами был Львини, всем удачи, всем пока.